Продолжается бодрое перемалывание пищи. Макса не пускают пока что ни к одной из мисок. Ну что ж, такова судьба. Жди. И пока Белый занят двумя мисками, Алиса занимается привычным делом. Снега много, она валяется в нем. Ты что за мной пришел? Я хотел Алису погладить, а ты пришел, все испортил. Теперь Алиса говорит, что гладиться не будет. Да, я понимаю, да, потому что пришел Макс. Вот, придется гладить тебя. Ты этого и добивался, я знаю. Все. Иди, завтракай. Иди, завтракай, все. Завтрак готов, иди. Что? Все. Алиса, вылезай. Все? Ты насытился? Там еще осталась еда-то. Алис, вылезай, хватит бурчать из-под крыльца. Алиса. Значит, под крыльцом сидит и высказывает свое недовольство. Ну, хватит скрипеть там, я понимаю. Выходи. Алис. Алиса. Что? Сидеть под крыльцом и скрипеть. Самое милое дело. Ладно. Все, Белый, домой. Пошли на кухню. Сейчас придет. Заходим. Макс есть уже не хочет. Передумал. Заходи. Че ты сел? Ждем, Алисы, тебя.